Важная дорожная артерия областного центра в самом разгаре ремонта. Рабочие уже проложили ливневую и хозбытовую канализации, а также 2 нити водопровода. В скором времени завершат возведение моста. По предварительным прогнозам, в мае подойдет к концу обустройство коммунальной инфраструктуры. В настоящее время из 700 метров, которые предстоит отремонтировать по контракту, выполнено 350 метров дороги уже в асфальте. На оставшейся части ведутся работы по устройству дорожной одежды, устройству примыканий, прокладываются сети наружного освещения. В зиму не останавливались, работали, выполняли прокладку ливневой канализации, так сказать, в самое удобное время, по малой воде, чтобы не топило, так сказать. Проследить за ходом работ в субботу приехал мэр Южно-Сахалинска. Согласно графику контракта, сдать участок должны не позднее 1 сентября текущего года. Однако, учитывая важность Комсомольской улицы, Сергей Надсадин поручил мобилизовать все силы и сдать объект раньше намеченного срока. Огромный объем работ, но сейчас уже мы понимаем, что задача стоит буквально в августе, но я ставлю задачу чуть быстрее, закончить этот участок работы, то есть от пересечения с проспектом улицы Комсомольской с проспектом Победы и вот до моста перед улицей Емельянова. Параллельно проводимому строительству муниципалитет размещает конкурс на продолжение реконструкции. Планируется, что осенью на участке от улицы Комсомольской до пересечения Спуркаева начнутся ремонтные работы. Влад Французов, новости 65.